Любите жизнь, любите каждый миг, благодарите небеса за чудо, за право жить, за право видеть мир, за право просто наслаждаться утром. Умеют же некоторые быть счастливыми от самых простых мелочей, сидят, уставившись на ночные звезды, или слушают звук цикады в парке и ощущают абсолютное, полное, ничем не замутненное счастье. И ведь как ни учи этому людей, не получается втолковать им, что именно так и стоит жить, радуясь каждому моменту, каждой мелочи. Проснулся утром живой, позавтракал вкусно, выглянул в окно, а там мир и какое-нибудь время года. Какое? Да любое! Зима красива своими снегопадами и новогодними елочками в разноцветных огнях. Весна распускающимися почками и щебетом вернувшихся из теплых краев птиц. Лето пышной зеленью, теплом, уютом, будто вырастающим из каждого распустившегося цветка. Осень ярким листопадом и музыкальным шумом дождя. Разве не счастье наблюдать все это, просто быть в этом, просто жить, любить своих близких, надеяться на лучшее, ждать большего, но самое главное — ценить настоящее. Как счастлив тот, чье сердце знает Бога, кто день за днем в общенье ходит с Ним. Как счастлив тот, кому не нужно много, лишь только знать, что он Христом любим.